И сложно привыкать к Киеву после тренировочных споров в Австрии, адаптация пошла нормально? Ну, да, как бы все хорошо, и ну, очень хотелось э, уже вернуться домой, поэтому ну, все этого ждали, и ну, как бы, хотели быстрее начать сезон, но осталось два дня, поэтому мы подойдем к Иере, э, ну, в хорошей форме, в хорошей кондиции, и я уверен, что все будет хорошо. Все понимают э, ну, как бы, важность этого матча, и, и я уверен, ну, те футболисты, которые выйдут ну, играть э, на поле, как бы, ну, выложат э, на ну, все сто процентов и ну, отдадут все. Поэтому я уверен, что на ну, 15 числа у нас все получится. Ну, конечно, мотивирует это, и ну, конкуренция будет всегда, поэтому ну, это такое. Самое главное, чтобы она была здоровая, но ну, она будет здоровая. И ну, как бы интересно, можно сказать, да, соревноваться против таких футболистов, которые сейчас собрались, я имею в виду нападающих. Поэтому интересно, будем работать. Что хотелось, чтобы нас ну, поддержали в Одессе, как можно больше людей, и, ну, чтобы болели за Динамо Киев и поддерживали. А мы ну, как бы всей игрой ну, постараемся их не подвести.